Пока ожидаем всех спускающихся, начнем в другом плане. Перед вами классический советский стол, зеленое сукно, КГБшный, лампа в наличии. Садимся по одному. Вперед. Кто хочет пить? Последний звонок. Кто с тобой пришел? Кто с тобой пришел? Все забыл сразу. Мама, задокументируйте. Дело потом пришить фотографию. Так, телефончик. Берем. Телефон на столе. Вот. Спокойно. Не боись. Поближе. Молодец. Следующий. Пока спускаются, присаживаемся, фотографируемся. Дим, что меня смотри. Дим. Давай следующий. Кто крайне спускался, были за вами что-то спускать? Вы бежали вниз, не обращая внимания о том, что горит сзади и взрывается, да? Ладно, значит, мы с вами на глубине уже 65 метров спускались откуда желтое здание, но вообще маскировочное. Особо из себя ничего не представляет, кроме оголовка шахты. Занимает здание из центра процентов на 70 с толщиной стен, в общей сложности 6 метров железобетона. Наряду с противоударными защитными дверьми, что возле кассы, это прекрасно справлялось с защитой спуска от разрушения. А вокруг оголовка, комнаты каких, где можно расположить, находилась воинская часть, касса, где сейчас был контрольно-пропускной пункт 1. Никто лишний не военный не вошел бы в здание, не прошел бы через первое КПП, сюда бы вниз не спустился и здесь вопросом не задался. Двойной контроль, КПП-2. Еще раз по пропускам маршруты движения сверяли, только потом право имели пройти далее на службу на сам объект. Какое нарушение было бы, если выявлено, а ответственный человек, сидящий на посту, здесь обязан был бы произвести сигнал тревоги. Подошла бы еще пара ответственных за безопасность, с нарушителями отдельно бы уже разбирались. Давай, пропуск. Давай. Пропуск. Его пропуск? Его. Что-то не похож. Они давали противогаз. Мы просили, мне дали. Что они там наверху делают? Так, нужно проверять точно по документам. Согласен. Сюда иди. Все запросили. Давайте возьмем, почему бы и нет. Одевайте. Отлично, просто отлично. Нет, здесь Снизу. Ну, ладно. Ну, он большой такой. Нормально. Держи. Снимай. Через низ. А то волосы падают. Не страшно. Давай. Ну, я думаю, если на каждом натянуть, то все будут похожи. Поэтому будем проходить в музейный блок сначала. Если вечером посетим, сначала в музей заглянем. Однако, прежде чем даже туда пройдем, важная для вас информация. По ходу экскурсии я вас всех запру в одной комнате, свет выключу, и встретит вас серьезный громкий звук. У кого, если неприязнь есть таким моментом, руки поднимаем сейчас, потом в сторонку отвожу. С какому моменту? В темном помещении запирать не надо. Ну, поздравляю, вы уже в нем находитесь. Нет. Здесь не темно, здесь лампа. Такой же будет. Так, справитесь? Да. Давай. Я Что не с тобой? буду. Нет, справишься. Я думала, там Звук вообще... 1 секунда. Я тоже запомнила. Меня Тебя все нормально. 1 секунда, справишься? не такой звук. Ну, отлично. Значит, рук больше не наблюдаю, об этом моменте больше не напоминаю, ждите в любое время. Продвигаемся. Мне уже не надо. Глаз будет. Реально.
Товарищи, вошли мы с вами в правительственную зону. Сначала по датам пройдемся, чтобы понять, что здесь видим с вами. Объект строился с 50 по 54, по назначению прослужил до 86, когда потом его увели на капитальный ремонт. Причина капремонта в 79-м возникла. Неподалеку строили станцию метро Марксистская. В процессе строительства взяли, пробили подземное озеро, которое неподалеку имеется. Станция пострадала, людей нет, конечно, всех эвакуировали. И вот нашему объекту тоже досталось. Когда воду откачали, решили уже вообще на капитальный ремонт его уводить полностью. План набросали. Нужно новое было оборудование поставить, а чтобы новое установить, старое нужно сперва изъять. Вот с изъятием министерские справляются успешно. Поставить нового не успевают ничего. Разваливается Советский Союз. К тому моменту, когда он, конечно, проставил в пустом состоянии, военные тут ожидать капремонта не собирались. Срулили отсюда пораньше. Осталась только гражданская часть. Ну, на нее уже, конечно, финансирование не такое, как на военной. Вот в 2000 году приходит потом комиссия, оценивает его и вообще до конца списывает. Уже нельзя было использовать полностью по прямому назначению. По двум причинам. Во-первых, в капремонт вынесли самое важное – систему фильтрации воздуха. Без фильтрации, хоть до центра Земли прокопать, объект нельзя назвать противоатомным. В процессе взрыва образуется огромное количество альфа-бета-частиц, опасных для человека. Вниз бы все поступало, сотрудники быстро бы заражались и быстро умирали. А объекты стратегические, нужно выполнять задачи, а не быстро умирать. Вот фильтрация в этом прекрасно бы помогала. Но можно же было новую поставить, однако все это к концу 20 века по глубине устаревает. Глубина объекта вымерялась в 1949 году, когда на полигоне в Семипалатинске испытывали первые советские атомные бомбы. Замеры проводили не только взрывов по площади, но и под землю. Болванки бункеров закладывали на разную глубину. Болванки, залегавшие глубже, чем 54 метра, если по верхней кромке считать, то они испытания выдерживали. Оптимальную глубину взяли в то время такую. Наш объект построили, а к концу 20 века все устаревает. Современное это ядерное вооружение его с легкостью сможет пробить. Зато мы здесь с вами и разбираем, как должны быть они устроены. Уже в 2007-м музей приходит и по архивным документам начинает реконструировать, что здесь должно было быть при первоначальной планировке. Правительственная зона. Ходили бы офицеры, сперва сдавали бы личное оружие в комнату хранения оружия, по ходу с решеткой имелось до спуска. Лишним бы кто вошел. Напротив было караульное помещение. Потом продвигались сюда, где стоим с вами сейчас, к сотруднику 9-го управления КГБ. Нынче нам они известны как ФСО, отвечающий за безопасность первых лиц государства. И еще доп-контроль доп-документов, только после этого право имели подниматься на этаж выше, где опять-таки при первоначальной планировке находиться должен был быть кабинет товарища Сталина. Туда и пройдем. А мы с вами, товарищи, в его кабинете только что рассказывал, что объект 54-го года постройки, а товарищ Сталин скончался 5 марта 53-го. Он прям финальный вариант, конечно, не застал. По его приказу это все, конечно, создавалось с 50-го года под роспись. Сам объект, кабинет в том числе. Кабинет выглядел соответствующим образом. Панели под дуб по всему периметру, по минимуму мебели, чтобы от работы ничего не отвлекало. Только рабочий стол, диван, любимая игра шахматы, почитать и больше ничего. Постамента не имелось. Это музейная доработка для подъема. Все было на одном уровне. Ковров тоже не было никогда. Для красоты добавили. Ковры-то были сборники. Собрали бы всю радиоактивную пыль в том числе. В то время была здесь мелкая советская коричневая плитка. Такая раньше располагалась в любом казенном учреждении. В поликлиниках, отделах милиции, и стены были еще характерные. Верхняя половина в зеленый покрашена, не серый цвет. Везде точно так же было, что в поликлиниках, что на секретных объектах.
кроме кабинета. А кабинет начали перестраивать почти сразу после его смерти. А вот сами бункера, первые, появляться начали еще в 30-х годах прошлого века. Уже был бум развития авиации в то время и могла уже оснастить целые города своей бомбардировкой. Первые были более простого типа, древо-насыпного. Насыпи создавали, шахты, стены укрепляли. На первый вариант деревянными укреплениями. Только к началу Великой Отечественной в Москве появилось 5 подземных более крепких объектов из бетона и стали. А вот главное, это для чего, для кого? Они в первую очередь всегда создавались и должны. И есть общебытовое мнение, и сейчас с вами стоим, смотрим, как он сидит, а он сидит и смотрит, как мы стоим перед ним. Что? Объекты такие вроде бы главные для укрытия первых лиц государства. Ну, давайте представим, что случилась бы тогда Третья мировая, он бы даже спустился, а как бы он страной управлял? Стучал бы кулаком, азбуку Морзе по корпусу? Ну, конечно, нет. Поэтому в первую очередь, как уже догадываетесь, главное связь на объект провести, а то правительственный человек без связи сразу это значение и теряет. О чем даже нам свидетельствует архивный документ, ранее совершенно секретный, сейчас по сроку давности в музее уже лежать может. Постановление от 6 февраля 49-го, Москва-Кремль, о строительстве резервных узлов связи в сооружениях метрополитена города Москвы. То есть прямо на нашем уровне с той стороны кольцевая линия метро. В то время она выполняла функции не только перевозки гражданских до часу ночи, являлась выводом связи с таких объектов, формы удобной, круглой. А потом уже во все стороны, по всей стране можно было распределить. Ну, представили сразу кольцо, а тут один скучающий объект на Таганке. А если с ним что-то случилось, то и все, никаких ответных действий. Поэтому, конечно, он не скучал. Было целых аж 3 на кольце и еще один в связке. 4-0 на Белорусской, здесь 4-2. 4-3 на Киевской, 4-1 был центральный телеграф. Вот 0, 2, 3, 1 и тут нумерация по кругу. А первая четверка обозначала, что на них присутствовали все виды связи военной и правительственной. Поэтому их не 42, их всего 3-4, бункер 4-2. Система вся называлась нерушимым кольцом связи Советского Союза. В случае ядерного удара шпионы бы, даже если рассекретили, пару из 3, а потом целенаправленно бы уничтожали один бы, объект остался, выполнил поставленные бы задачи. Это, конечно, рассказываю, но все это потому что, как понимаете, по завершению экскурсии всех ждет расписка. Раз, два, три, 4. Объяснить дома, что такое расписка, а то мало ли документы какие-то посунуты, подпишут уже. Пора знать, да, что документы подписывать не надо. Ну, конечно, как только в том зале рассказывал, все устарело по глубине, и метро только пассажиров перевозит. А те объекты ушли как склады обратно к метрополитену. Совместно с метростроем все создавалось. Обратили внимание, подъем в кабинет в форме эскаватора, подвижного механизма никакого там не было, только лестничное полотно. Какие материалы были, такие и используем. Сам наш блок, в котором стоим, представляет из себя туннель в метро. Каждый блок называется тюбингом. Наш имеет от центра маркировки СН буквы, СС, СНО. Это скошенный, нормальный, облегченный, смежный. Используются такие везде у нас в Москве при построении каркасов станции метрополитена. Мы с вами в станции метро стоим. Станционный туннель диаметром 9,5 метров. Метро позволяет нам красивые потолки с мозаикой наблюдать, а в таких объектах использовать двухэтажность конструкции. 6-метровые, по которым поезда двигаются, можно постараться 2 этажа создать, но потом нет, разве что только ползком. Вот. И в целом, как из документа, с 50-х начинают создавать конкретно подземные фортификационные противоатомные сооружения в преддверии возникновения Третьей мировой. И такой момент в нашей истории, когда война такая чуть не случилась, был. О нем поговорим уже в следующем зале. Мы с вами в зале совещаний.
это место с вами свяжем с таким моментом истории, как 62-м годом, Карибским кризисом. На момент еще начала 62-го американцы уже располагают свои ракеты средней дальности с ядерными боеголовками. Как в Европе, так в Турции. Ну, по расчету, запустили бы они. До нас бы все долетело минут за 17. Тогда находилась в городе Измир. Срочно нужно было нам парировать ситуацию. У Хрущева имелась ответная козырная карта «Остров Свободы, Куба». Создавалась секретная операция «Анадырь». По легенде, корабли гражданского класса с гражданским грузом должны были плыть на север на Чукотку, в одноименный город. Но ушло это все, конечно, не на Чукотку, и не только с гражданским грузом, на Кубу. Американцы, когда осознали, что Советский Союз-то тоже рядом расположился, в случае чего в ответ запустит, и до них тоже долетит за все те же минут 17, пошли угрозы на уничтожение в нашу сторону. Самый острый период с 17 по 27 октября решили даже объект увести на изоляцию от внешнего мира. Смена стандартная в 600 человек, заступившая сюда на момент 17 числа, так здесь и задержалась, наверх подняться не могла, все двери там были закрыты. Однако, если на Москву прилетело, то сидели здесь они на заготовке, были бы вовлечены в процесс решения вопроса об ответном ядерном ударе по США. Непосредственно здесь ничего бы не исполнили. Пультов по запуску никогда здесь не имелось. Но представьте, там кнопки и шахты прямо по центру Москвы. Разве что в Симпсонах только раз, крышка открывается и улетает. Конечно, нет, это абсолютно не стратегично, бесполезно. Здесь принимали бы решения, а потом тут же бы все проводами, а через кольцо уходило в другие объекты на удалении, где бы такие кнопки и ракеты уже были. Вот чтобы там запускали, мы по ходу экскурсии еще с вами познакомимся непосредственно. Но ходить-то нам, товарищи, весь объект сегодня 7000 квадратных метров. Это футбольное поле, класс FIFA. Ходить будем не по диагонали, вот так. Первую спортивную часть все выполнили, спустились по лестнице, с полчаса пошагали. Чтобы осилить оставшуюся большую часть, сейчас вас посажу. Товарищи, в этом зале первое, что нам развоза бросается макет первой советской атомной бомбы РДС-1 натуральную величину. Как раз таки испытывали на полигоне в Семипалатинске. Наша является почти полной копией американской бомбы «Толстяк», которую они в 1945-м взорвали над городом Нагасаки. Та бомба почти полностью тут город уничтожила, однако представить нам площадь поражения того далекого города с другой стороны не очень прилично. Переносим с вами все на более понятное пространство, лишь только теоретически, если взорвать Толстяка над Москвой. За точку отсчета возьмем центр, ГУМ Красная площадь. От этой точки по метро Пушкинская. В таком радиусе почти бы ничего не осталось. Даже дальше были бы значительные разрушения со сносом зданий по третье транспортное кольцо. Метро. Фиолетовая ветка Таганская, Краснопресненская. Поезд проехал от Таганки до Китай-города. В следующий раз будете ехать, так представлять будет, что подобное обязательно следующей группы музея стоит до вечера.
Способ доставки таких бомб: бомбардировщик, например, Ту-4, макет уменьшенный на с вами над головой. Использовали в 50-е годы. Но правда, в те годы способа такого был серьезный стратегический недостаток с нашей стороны. Его разберем на карте с той стороны. Советский Союз, Северный полюс, США. В ответ, если нам необходимо было бы доставить нашу атомную бомбу до того же города Вашингтон, например, по самому кратчайшему пути через Северный полюс, заняло бы все 12 часов полета. А если внимание обратить на Европу, то увидим круги с самолетами. Военные авиационные базы американцев на то уже время. С таких баз, захотели бы они до нас доставить свои атомные бомбы до той же Москвы, ушло бы у них всего часа 4 полета. Срочно тогда нам нужно было решать проблему в разнице доставки вооружений. Задачу поставили непосильно, но справились в 57-м. Справился Королев, создал первую в мире межконтинентальную баллистическую ракету Р-7 «Семерка». Стоит серого цвета. «Семерка» нам более известна по модификации «Восток-1», на которой летал Гагарин. Оригинал размера «Восток-1» мы можем каждый день наблюдать на ВВЦ, на павильоне космоса, подвешенном 30-метровой. Но изначально создавалось все это только для военных целей, для несения ядерного боезаряда в головную часть. А полет человека в космос для государства тогда была задача уже абсолютно второстепенная. До Вашингтона долетело бы уже часа за 2, однако был еще недостаток. Летало все на сжиженном кислороде с керосином. Это сборки храниться не могло. В процессе сборки заправлялось, охлаждалось, и в целом подготовка занимала почти сутки, часа 23. Только начиная уже с 60-х годов последователь Королева академик Янгель следующую модификацию создает Р-16, рядом, зеленый. Летала уже на ином виде топлива, на гептиле, несимметричном диметилгидрозине. Этот вид топлива охлаждения не требует, поэтому целиком в сборке с топливом значительно было сокращено время подготовки до 20 минут. Вот это уже было о чем. Начиная с этого периода, развитие ракетостроения Советского Союза набирало небывалый темп развития. В итоге даже вошло в книгу рекордов. Внимание вашему, самая мощная межконтинентальная баллистическая ракета шахтного базирования «Воевода». По мощности 7,5 мегатонн. Это в 340 раз мощнее, чем первая советская атомная бомба в 22 килотонны. А во сколько раз мощнее? Понимать будем уже с вами не на словах, а здесь в зале у нас присутствует 2 пульта по запуску ракет. Раз стоят, будем запускать. На пульта 2 действия нужно координировать. Я один с процессом не справлюсь. Те, кто быстро умеет цифры набирать, мне потребуется ровно 2 помощника. Куда? Поднятием руки. Раз, два. Вот теперь проходим. Стал стоп команду. Сейчас. Дисциплина нарушена. Садимся. Так, товарищи, сейчас будет художественная часть экскурсии. Вскоре свет здесь погасит, пока обратно не включим. По правилам музея даже фотографировать не разрешается, выбираем технику. Если бы осталось лишь с той половиной планеты американцев, то было бы чревато. Нашим необходимо было также все вовремя создавать, развивать, превращать из оружия массового поражения в оружие сдерживания, каковым сейчас является, пусть таковым и остается. Следующий зал продвигаться будем с вами. Элементы его располагались в соседних блоках Министерства связи. Поближе познакомитесь с телефонами, телеграфами, радиосвязи того времени, причем сами вы. Следующий зал у нас специальный, самостоятельного, в том числе даже тактильного ознакомления. Как войдете, правая сторона, красные столы, что на них можно нажимать. А остальная часть зала, где лента визуально. Внимание также обращаем на знак над входом. Фотографировать там тоже полностью запрещается. Продвигаемся.